Если вы стали для кого-то плохим, значит, вы делали для него слишком много хорошего. Люди привыкают к добру как к должному. Когда ты постоянно помогаешь, спасаешь, поддерживаешь, это становится нормой. Они перестают ценить и начинают требовать. А когда ты устаешь и ставишь границы, когда говоришь «нет» впервые, ты становишься злодеем, потому что нарушил их комфорт. Они не благодарят за 100 раз, когда ты был рядом, они обижаются за 1 раз, когда отказал.